Всем доброго времени суток, с вами канал Иван Видео. Я вам хочу предоставить такой проект, как Wallet, то есть электронный кошелек биткоинов P2P. При регистрации желательно вводите электронную почту с Gmail, то есть Mail.ru, Яндекс и тому подобное. Ну, эти кошельки не всегда оправдывают свое действие. Бывает, просто информация некоторая не доходит. Это уже проверено. И так оно и есть. То есть при регистрации указываем Gmail, почту. Вот. Кто не знает, это Google. Так, начнем. Кошелек этот интересен чем? В нем есть функция заработка, то есть вложение. То есть вы заработали на кранах определенную сумму денег, то бишь сатош, это биткоины, криптовалюта. При регистрации на кранах вы вставляете вот этот адрес. Еще самая главная информация: прежде чем этот адрес скопировать и куда-либо вставить, допустим в кран, там еще какой-нибудь проект, вы можете его изменить на свое усмотрение. То есть вы можете нажимаете вот сюда вот, и у вас здесь меняется кошелек. После того, как вы ввели этот адрес на какой-либо проект, желательно эту кнопку не трогать, забыть про нее. Вот про эту кнопку забыть. Вы этот адрес вставляете, допустим, в кран, зарабатываете там денежку, нажимаете вывод, и деньги приходят сюда. Потом вы нажимаете вот сюда, вводите здесь. У вас здесь вообще-то будет отображаться сумма, если у вас здесь будет хоть какая-нибудь сумма денег, она отобразится у вас вот здесь. Здесь у вас отобразится 30 дней. Ну, вообще-то у меня отображается так. Как у вас, я не знаю. Вот, отображается вот так вот. То есть вы выдали 1000 сатош, получили за 30 дней 52 сатоши. Кто-то скажет, что это мало, но это лучше, чем вообще ничего. Это лучше, чем вот так вот. Намного. Заработок этой криптовалюты я рассказывал на моем канале. Есть очень много видео. К этому видео в описании я добавлю еще краны, которые действительно работают, и на них действительно можно зарабатывать. И они действительно платят. Очень хорошая реферальная программа на этих кранах. То есть вы будете, допустим, вы зарегистрировались, зарабатываете, потом поделились со своими друзьями, знакомыми, они начали зарабатывать, и вы за счет того, что они зарабатывают, вы получаете определенный процент. Процент, хочу вас уверить, неплохой. Вот. Здесь еще есть кредиты, то есть вы можете взять кредит. Но я как бы не советую, ну а там смотрите сами, как хотите. Можете взять, можете не взять. Вот. Чтобы не быть голословным, вот мои вложения. Вот я вложил вот эту сумму. Вот я вот ввел раз, два, вот это она суммировалась. Я выдал 0,7
4 месяца. Мне эти денежка вернулась с процентами. 14, как вы можете видеть, даже не то что день в день, а минута в минуту, час в час вернулись. То есть идти работать четко, без задержек. Я чуть-чуть подсобирал на кранах своих, добавил еще раз, и вот я вывел. Вот я вывел 14 числа, то есть вчера. И буду ждать 10 дней. Я уже вложил на 10 дней. То есть это на 7, это на 10 дней. Чисто мое мнение. Вот, я так и буду делать. То есть ложить как минимум на максимум на 10 дней. Почему на 10 дней? Ну, просто на кранах достаточно соберется сумма денег. И уже, чтобы влаживать не вот такие вот маленькие суммы, а уже влаживать нормальные суммы. И уже проценты получать, ну, действительно нормальные. Для примера давайте сейчас я вот так вот скопирую. Вот, вставлю. 10 дней. Вот эта вот сумма, это без процентов. То есть это вот чистая сумма. Я вложил на 10 дней. Как мы видим, сумма изменилась. Можете взять сами посчитать, какая разница. Вот. То есть я думаю, это выгодный проект. У меня много знакомых на нем работают. Посоветовали. Я долго сомневался, честно скажу вам. Ну, решил рискнуть, как говорится. Рискнул. Ну, вроде бы все нормально. Отзывы почитал, то есть претензий никаких нет. Прошу прощения, кошелек работает. Достаточно все нормально. Вывести отсюда вы можете вывести, нажимаем отправить. Вот. Выбираете, я так понимаю, сумму. Да, сумму. Пароль. Вот. Так, тут, по-моему... тут адрес, куда вы отправляете денежку. И нажимаете отправить. Тут я смотрю, можно и по электронной почте отправлять. Вот. Да, есть электронная почта, вообще отлично. Просто есть кран, я его тоже оставлю в описании. Он тоже, я не помню сколько процентов, но когда на него перечисляешь денежку, то есть биткоинты, не доллары, ничего, а биткоинты, то он их удваивает. Вот. Ну, во сколько раз я не помню, не буду врать. Можете сами попробовать. Ну, у меня тоже есть, я тоже на нем работаю. Всем огромное спасибо. Оставляйте ваши комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи. Повторюсь еще раз, все ссылочки на рабочие проекты по заработку биткоинов я оставлю в описании. Регистрируйтесь, зарабатывайте. Всем еще раз огромное спасибо и всем удачи.